Привет, меня зовут Маша. Я вам покажу, как можно сделать омлет в микроволновой печи. Нам понадобится 2 куриных яйца, вода и губка. До этого мы открываем воду и моем 2 куриных яйца. Обязательно моем. Обязательно, а то не будет вкусно. Вот и даже тут можно помочь. Берем стакан и наливаем молока 75 грамм. Миллилитров. Потом разбиваем яйца. Я боюсь. Они сейчас треснули. Разбиваем второе яйцо. Первый раз делать вот сюда. Неудачно. Входит он тут. Опять треснуло. Я боюсь. Ура! Получилось! А то то. Мусорку выкидывай. И руки после яиц мой. Сыпем 5 грамм соли. Вот только, наверное, достаточно. Вот так. Высоко? Высоко? Берем миксер и взбиваем. Осторожно, чтобы просто не забыть. А зачем миксер делаешь? Проводом берем. Туда вкладет. Берем стаканчик в руки и миксер. Взбиваем до пенки. Вот и готово. Вот так вот. И выливаем вот в эту. А где дырки нам надо. Мне понравится. О. Закрываем крышечкой. Мотор. Ставим микроволновую 5 на 4 минуты. Сейчас попробуем. Вот у нас 4 минуты. И ждем. Открываем и смотрим. Все готово. Горячий. Значит, готов. Крышка поднялась. Теперь нужно это все достать. Вот у нас омлет. Сейчас этот омлет переставим вот сюда. Я умею поварихой готовить. Открываем. Нет, тут полотенце. Смотрим. Все готово. Всем привет. Аппетита, можно туда добавить.